Привет, друзья! Вслед за Redmi Note 12 Turbo, который топ за свои деньги, про него я рассказывал, посмотрите этот ролик, компания Realme представила свой среднебюджетник GT Neo 5 SE, который стал упрощенной версией нашумевшего GT Neo 5, он же Realme GT 3. Про них я тоже рассказывал. Давайте рассмотрим, какие характеристики дает нам производитель за адекватные деньги. Подписывайтесь на канал, поехали! Младший аппарат сохранил экран с разрешением 1,5К и частотой 144 Гц, но лишился зарядки на 240 Вт, а батарейка при этом стала больше. Дизайн тоже попроще, на задней стороне нет прозрачного окошка и подсветки, также отказались от фиолетовой расцветки, да и бог с ней. Смартфон урезали немного и по чипу, вместо Snapdragon 8 Plus Gen 1 установили Snapdragon 7 Plus Gen 2, что тоже вполне неплохо. Все технические характеристики вы видите на своем экране. Вес смартфона 193 грамм, дисплей 6,74 дюйма, AMOLED, 450 ppi, 10 бит, яркость до 1400 нит. Памяти на выбор на 8, 12 или 16 гигабайт оперативный, 256, 512 или даже 1 терабайт постоянный UFS 3.1. Вместо основной камеры Sony IMX890 в Realme GT Neo 5 сегодняшний герой получил 64-мегапиксельный сенсор, стереодинамики Dolby Atmos, линейный вибромотор, ИК-пульт NFC и конфигурация с 16 гигабайтами и 1 терабайтом памяти остались на месте. Что по стоимости, начинаются цены от 2100 юаней или 23 700 рублей за версию 8256 и достигают 2800 юаней или 31 600 рублей на сегодняшний день. В Китае это, конечно, за версию 16,1 терабайт, что вполне демократичная цена за такие характеристики. Так что прайсы на уровне Redmi Note 12 Turbo, с которым новинка и будет конкурировать. Напишите в комментариях, какой смартфон вам нравится больше. Оба смартфона однозначно топ за свои деньги. Завтра ролик про классные часы, не пропустите. Спасибо за лайки, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на мою группу в Telegram, где я публикую самые выгодные цены с AliExpress и Яндекс.Маркета. Впереди много интересных новостей и обзоров. До завтра.